Кто-нибудь помогите! Погоди, сейчас открою. Ага! Бегу. Я уже думала, не выберусь отсюда. Бежит подальше от этого места. Сегодня работа немного затянулась. Мне пришлось возвращаться домой ночью. На улице была метель. Убираться отсюда. Черт. Сегодня работа немного затянулась. И мне пришлось возвращаться домой ночью. Нужно выбираться отсюда. Надо много читать. Писать, читать. Легко надо читать. Володька, если не будешь читать, будешь не учить. Нужно поскорее вернуться в клетку. Нужно поскорее. Да, Макс сказал вчера. Вот именно, Макс сказал вчера. А что ты бабушка? Что-то здесь. Досталось стереть, когда что после банки прийти. Видимо, показалось. Какую баночку? Даже ничего нет. Наверное, вчера тебе что говорили, помогли? Я вишни бываешь, как на свадьбе. Что-то здесь не так. Одной другой рубят. Бошку. И не видно, голову срубают. Yep. Да, погоди-ка. Что-то здесь не так.
же мать. Нельзя, блин. Заберу телефон. В Сбербанк мне опять вот коды тыкает, он блокировку ставит. Потом подтверждать, это же останавливать надо. Ну, второй раз, блин. Какое? А самый заблокировать, чтобы он туда не залез, нельзя? Нет, он заблокированный. Он заблокированный. Не, он в само приложение не заходит, он просто пароль вводит несколько раз неправильно. А Сбербанк блокирует, потому что думает, что выпутать потом машину. Блокирует и пишет мне, что это. Отверните что-то, блин. Вообще эту систему заблокировать, чтобы он туда не заходил. У меня нет, может, только в телефоне приложение. Молоко есть. Что-то здесь не так. Слушай, у меня бабка повесила, у меня каждое приложение заблокировано. Причем, то есть звонок оставляется, все заблокировано, то есть туда не зайдешь. Я тебе за это и говорю, что он туда не смог, что он туда не смог. Почему? Он же не понимает, что ему Что-то здесь не так. Вроде все на месте. Ну куда ты лезешь-то? Вот мультики все. Потом доходили. Я тебе говорю, почему я выразилась, что это тоже
который час? А я сидел, спать такие модели просто так грязные. Который час было? Потому что вчера было воскресенье, соловей поздно. Ночью соловей всего посмотрел. Это где-то в час, во втором часу закрылся. Я выключила. Ужас. Они были вот клевы. Смотрели. Вкусные. Вкусные. А с этими они начинают вообще ходить. Ой, Просто какие-то сумасшедшие психи и сюжеты. наверное, что это. Всю печку засрал. Не сделала так она. Сама это сразу, сама помоет. Она же чего-то кипела. Я потихоньку ставила. Конечно, надо было до конца. Попей с нами хоть кофе и иди. Чего? Попей с нами хоть кофе и иди. А я хотела в нем приду, поставлю грейку. А так надо думать сначала теперь. Кто мой бокал человек? Кто это будет? Максим, кажется. Я сотку шарю. Сладкой не буду. Тебя надо полотенце возьмите, как вы думаете? О, мой какой где-то вчера какая-то стопку это. Это вкусные большие. Да. Мне нравится. Ты сегодня понедельник, что ли? Bluetooth кому-то подключается. Сначала вот так делать. Максим, ты чего? Ты сегодня лосея какой-то. Вредный. Агрессор. Ты сегодня агрессор. А ты был? Скажи, сегодня у меня хохлядская кровь взбунтовала. Максим. Что ты на меня говоришь?
Что он думает, когда сидит?